Елочка. В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройною, зеленою была. Метель ей пела песенку. Спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка серенький, под елочкой скакал. Порою волк, сердитый волк, рысцою пробегал. Теперь она нарядная, на праздник к нам пришла и много-много радости детишкам принесла.